Глава 6. Концентрация внимания. Чем чаще мы практикуем возвращение к самим себе, и чем больше времени уделяем развитию осознанности, тем отчетливее становятся для нас переживаемые страдания. Хотя осознанное дыхание и спокойствие делают нас ближе к счастью, они же, особенно на начальном этапе, знакомят нас с болью, поскольку мы яснее ощущаем тот негатив, от которого до сих пор прятались. В природе человека заключено естественное желание избегать страданий. Но без страданий мы не способны полностью развиться как полноценные человеческие существа. Если мы понимаем это, то в конечном счете страдаем меньше, и наши страдания легче трансформируются в другие чувства. Если же мы настойчиво избегаем страданий и прячем их в самые отдаленные уголки нашего разума, мы только продлеваем их существование. Если мы никогда не переживали страданий, то не сможем и не захотим понимать и сострадать другим людям. Страдания в жизни человека играют очень важную роль. Мы должны учиться распознавать страдания и сдерживать его, поскольку, осознавая его, помогаем своему развитию. Весьма часто мы избегаем тишины, полагая, что таким образом мы избежим страданий. Но на самом деле пребывание в тишине для возвращения в себя является единственным способом помочь исцелиться от страданий. Значительная часть моего наставничества посвящена тому, чтобы помогать людям научиться распознавать страдания, сдерживать и трансформировать его в другие чувства. Это целое искусство. И нам нужно его постичь. Нам нужно научиться спокойно улыбаться нашим страданиям, так же, как мы спокойно улыбаемся влажному илу, потому что понимаем, что только с его помощью и при наличии соответствующего умения мы вырастим на этом иле прекрасные лотосы. У страданий бывают очень глубокие корни, тяжелые эмоциональные раны, остающиеся с нами надолго после их возникновения. Но бывают и такие страдания, которые по-французски называются «les petites misères» – небольшие неприятности, возникающие в нашей жизни ежедневно. Если мы научимся справляться с ними, то избежим участи стать жертвой так называемых тяжелых трудовых будней. Когда страдания, то ли глубокие, то ли небольшие, нам мешают, мы должны суметь распознать и сдержать их. Наши страдания могут быть переданы нам нашим отцом или матерью или иными предками. Если мы распознаем, сдержим и трансформируем страдания в более адекватные чувства, мы сделаем это не только ради себя, но и ради нашего отца, матери и других предков. Невозможно убежать от боли. Она существует повсюду. Помимо наших человеческих, индивидуальных и коллективных страданий, боль существует и в природе. Стихийные и порожденные самими людьми бедствия и катастрофы ежедневно обрушиваются на нашу планету. Цунами, лесные пожары, голод, войны. Невинные дети каждый день умирают из-за недостатка питьевой воды, пищи или лекарств. Мы связаны с этими страданиями, даже если непосредственно не испытываем их. Когда умирает этот ребенок, та старуха, тот юноша, то в некотором смысле умираем и мы. В то же время мы остаемся живыми, что означает,
что в некотором смысле живыми остаются и они. Это медитация. Понимание глубокой истины помогает нам развить волевые устремления и желание жить так, чтобы помогать другим также оставаться живыми.